Так, у нас МТЗ 3522, двигатель КАТ С9. Похоже, что какая-то проблема с форсунками. Ну, скорее всего, с одной. Белый дым троит. Сейчас запустим, послушаем и будем диагностировать. Ух, как стучит. Так, смотрим. Отключаем первый цилиндр. Газуем. Трактор и, в принципе, и газует нормально, и дыма нету. Включаем первый цилиндр. Начинает дыметь. И идет стук инжектора. Отключили. Нормально. Вот. Будем менять первую форсунку. Закончил сборку трактора. Уже торопился, темно на улице. Вот у нас итоговая коррекция. Трактор работает ровно, красиво, чистенько. По звуку